Прошлый опыт надо помнить, знать, изучать, ценить и беречь. И в этом видео мы поэтапно разберем, как создавался музей в местечке Хей-Ривер. И извлечем из этого полезные уроки. На канале у нас уже есть подобное видео, но это был мой собственный взгляд на этот вопрос. Сама я музеи не создавала, а только могу судить со стороны, что заведений этих по селам и местечкам у нас крайне мало. А если они и есть, то это скорее выставка вышиванок и гончарных изделий. Так что посмотрим, как рождаются музеи, с какими трудностями сталкиваются их творцы и как их преодолевают. Много чего полезного мы из Хей-Риверского музейного опыта извлечем. Что-то нам подойдет, а что-то нет, но хотя бы мы поймем, к чему стремиться и как не обламываться на первом скачке. Канал Ірини Коновець-Поплавської. Сначала кратенько, собственно, об истории городка Хей-Ривер, чтобы вникнуть, что они там так хотели сохранить и зачем. Когда-то еще в 7000 году до нашей эры в этой местности проживали коренные жители инуиты, известные как народ длинного копья. В начале 1890-х годов пришел на восточный берег реки Хей вождь Чиатла со своим племенем, привел туда свое стадо всякого скота и основал постоянное поселение. И первую модную тогда вещь сделал Чиатла, попросил католического епископа прислать к ним священника. Но католики долго чухались, и тогда вместо них нарисовался англиканский священник преподобный Томас Марш. Это было в 1893 году. А к 1909 миссия уже выстроила в этом селении церковь Святого Петра. К 1925 в селении уже были школа-интернат, медпункт. Дети из отдаленных мест жили в этих интернатах на постоянке. Их забирали из дома в раннем возрасте и возвращали только после того, как они заканчивали 6 класс. Впоследствии там вскрыли страшные дела. До сих пор государство кается и расхлебывает абьюзы в этих миссионерских школах. В 1937 в Хей-Ривере миссионерскую школу закрыли, а на ее месте открыли обычную сельскую школу для местных детей. Много интересных фотографий сохранилось с тех времен, как мы видим. Потом приступила к работе Королевская канадская конная полиция, а инженерный корпус армии США построил взлетно-посадочную полосу на острове Вейл. В 1948 правительство Канады покрыло дорогу гравием и получилось шоссе Маккензи от Гримшоу, Альберта до Хей-Ривер. И начался экономический бум, потому что дороги – это жизнь. И тут некоторые продвинутые люди стали задумываться над тем, как это так получается, что время как песок уплывает сквозь пальцы, а надо же зафиксировать моменты жизни этого славного городка. И с этого времени и ведет отсчет музей Хей-Ривер. Рассмотрим этот процесс поэтапно. Этап первый. Идея. Однажды зимним вечером, в конце 70-х, небольшая группа interested persons, заинтересованных лиц, собралась за чашкой чая или даже виски, чтобы покумекать на тему создания музея. Заинтересованные лица – это как раз те люди, которым свербит, и они понимают, что если не они, то никто. Поговорили и разошлись. Но, вероятно, все-таки успели подать местным властям какую-то весточку о своей идее. Это очень важно – заявить громко о своих благих намерениях и раструбить об этом на всех углах. Но заинтересованным лицам власти вежливо разъяснили, что у них в приоритете более насущные проблемы, и идею похоронили. Но самое главное, она зародилась. И этот момент считается отсчетом создания музея, потому что кроме идей у заинтересованных лиц уже были и предметы какие-то, они их потихоньку собирали. Второй этап – регистрация. И вдруг, через 10 лет, в 1990 году от правительства северных территорий пришло известие, что дошла наконец очередь и до вас, и вот вам нате финансирование. Сразу скажу, что у нас так не бывает. У нас хорошую идею нужно выгрызать из горла.
И вот заинтересованные лица по быстряку регистрируют общественную организацию и формируют совет в количестве аж 18 человек под сопредседательством Стивена Купера и Вики Латур. У нас вы, конечно, такое количество заинтересованных лиц будете искать до посинения. Если 3 наскребете, считайте, что вы поймали удачу за хвост. Причем надо понимать, что Стивен Купер – это известный адвокат. Он жил тогда в Хэй-Ривере и все это закрутил. А неприбыльное предприятие – это тот ход, который я упустила в своем прошлом видео, где рассуждала о преимуществах громадского музея перед приватным. У нас большинство музеев в селах – это коммунальный заклад селищной рады, и в них часто непонятно, что происходит. Директора меняются и даже бывает, о ужас, уносят с собой экспонаты, потому что предметы не каталогизированы, они как бы всех и ничьи. Нет каталога, нет ответственности, поэтому наилучший путь – это создание громадской неприбутковой организации. В учредители вводите с трудом добытых вами заинтересованных лиц, и если с кем-то что-то случится, то следующий продолжит дело и так до бесконечности. Учредители могут давать отчетность, надо это правильно оформить, поэтому если у кого-то нет на начальном этапе возможности нанимать работников и платить им зарплату, то этот вопрос легко решается. 3-й этап – планирование. При поддержке правительства заинтересованные лица Хэй-Ривер организовали исследования. Так как спонсором выступило правительство северных территорий, то они и поступили по-богатому и выбрали фирму из Торонто. Lords and Associates. Это мировой лидер в области музейного планирования. Понятно, что нам так не жить. Этот момент мы пропускаем. У нас таких профессионалов музейного планирования нет. И я даже боюсь давать наводку, потому что у нас под видом такого музейного планирования деньги уведут в чьи-то карманы. Но правительство северных территорий уплатило около 50 тысяч долларов на исследование. И музейное сообщество Хэй-Ривера, как они теперь назывались, им оставалось только обработать полученные результаты. В этот момент проект был включен в 5-летний план капиталовложений правительства и ожидалось, что начнет он воплощаться в жизнь в 1992 году, а дату открытия назначили на 1994 год. Но не так сталося, як гадалося. 4-й этап – разногласия. Внутри музейного сообщества возникли споры по поводу того, что и как будет рассказывать местная история. Разногласия – это нормальный этап развития. Гораздо хуже бывает, когда единогласно или 73%. Главное, что идея никуда не делась, она потихоньку воплощается, экспонаты собираются, жители Хэй-Ривера знают, куда нести старинные предметы и информацию об истории их городка. 5-й этап – черепаший ход. Потихоньку так все двигается, хотя внешне кажется, что все пропало. К середине 1992 года в Совете остались сопредседатель, казначей, участник и небольшая сумма канадских долларов. Но музейное общество все еще остается зарегистрированным, оно функционирует, и благодаря этому Вики Латур и учитель Питер Остед имеют возможность получать пожертвования. Коллекция мало-помалу собирается, каждый предмет регистрируется в каталоге как положено, и это очень важно понимать. Учет и контроль, как говаривал дедушка Ленин. Есть организация, есть казначей, есть участник, дело движется. И вот эти трое потихоньку шуршали и насобирали столько предметов информации, что уже стал вопрос, где все это размещать. И тогда Вики Латур и Эвелин Тригидго создали мини-музей прямо в Visitor Information Center, где Эвелин Тригидго летом подрабатывала. Это информационный центр для посетителей. Одной из таких экспозиций в информационном центре стала коллекция фотография и другая информация об истории реки Хэй преподобного Дэвида Харрисона, которую он передал музейному обществу. 6-й этап – помещение.
Дальше тянуть было некуда. И в 1996-м Вики Латур обратилась к тогдашнему президенту северных территорий Кэмерону Клементу и попросила предоставить им старое здание магазина в Гудзоновом заливе, расположенном на острове Вейл. Правительство согласилось, и музейное общество приобрело здание за $1 и арендовало землю, на которой оно стояло, с правом выкупа. Старый магазин Гудзонова залива был построен в 1947 году на территории заповедника Хэй-Ривер. В 1951 году его перенесли на его нынешнее место на острове Вейл, где до середины 60-х годов в нем еще функционировал магазин. Но еще 3 года после того, как музейное общество его приобрело, здание стояло пустым, потому что не было денег на его ремонт. В наших селах полно покинутых хат, и продать их под музей за 1 гривну – это очень хороший ход. Но не просто продать частному лицу, энтузиасту, а зарегистрированному музейному сообществу КВЕД 9102 функціонування музеїв. 7-й этап – ремонт помещения. В 1999-м заявка на канадскую программу «Проект тысячелетия» принесла грант в размере $45 000, плюс финансирование вместе с доверительным фондом $34 000, и музейное общество формирует новый совет и на пожертвования, как в денежном, так и в натуральном выражении начинает ремонт здания, и это длилось целый год. То есть ремонтировали здание всем миром, у нас трастовых денег нет, придется искать средства на ремонт с грантов и бюджетов участия, плюс своими силами при помощи волонтеров. 8-й этап – открытие. 1 июля 2000 года состоялось официальное открытие музея, но произошла маленькая техническая неувязка. Никого из публики в здание не пустили, потому что там еще не было туалета. И только 6 августа состоялся день просмотра, и музейное сообщество горячо приветствовало первых посетителей в Центре наследия Хэй-Ривер, как назывался музей. Ну, нас такой пустячок, как туалет, не остановит. Где вы вообще видели у нас туалеты? А если соорудят, то тут же посадят на входе злую тетку-кассиршу. А если санузел в здании сельрады или другого учреждения попытаться использовать, то он закрыт и ключики от него висят в заветном секретном месте. А посетители должны каждый раз кланяться работникам сельрады и доказывать острую необходимость воспользоваться сантехническими приспособлениями. Но село есть село, туалеты на улице не редкость, хотя они тоже часто закрыты на заветный замок. Этап 8 – развитие. И вот в 2015 году музейное сообщество нанимает менеджера Центра наследия благодаря финансированию, предоставленному корпорацией «Индустрия, туризм и инвестиции». Хороший менеджер – это важная составляющая любого проекта. С его помощью дело завертелось с новой силой. Преданный своему делу менеджер плюс правление плюс множество волонтеров сделали 2016 год знаменательным. Существенно увеличилось количество посетителей, как туристов, так и местных жителей. Деятельность музея, мероприятия и праздники привлекли внимание. Дети, молодежь, пожилые люди, художники, музыканты, историки, ученые, аборигены не вылазят из музея. Кроме того, поставили экспонаты на открытом воздухе, соорудили ландшафтный дизайн. Сделали его ухоженным, интересным, привлекательным местом для сбора людей и семей. Выделили небольшую площадку под центр для местных художников, чтобы они могли демонстрировать и продавать свои работы. Все обновления, коллекции, мероприятия и ландшафтный дизайн стали возможными благодаря самоотверженности волонтеров. На сегодняшний день Канал Ірини Коновець-Поплавської. Центр наследия Хэй-Ривера – это зарегистрированное некоммерческое общество, которое управляется советом из 9 членов. Важно, что каждый член совета представляет интересы разных групп населения. Таким образом, привлекаются и используются многие навыки и таланты. Все на добровольных началах. И вот объявление о приглашении волонтеров поубирать, посортировать, посканировать или убрать во дворе. К чему лежит душа.
В 2019 году музейное общество выбрало новый руководящий состав. Председатель общества Том Лакуста, он здесь говорит, что работать с людьми, которые участвуют в качестве волонтеров в музее, одно удовольствие. Волонтеры приносят в музей много позитивной энергии, с ними очень весело работать. На встрече подвели итоги прошедшего года. Оказалось, что в Центре наследия Хэй-Ривер было проведено около 20 мероприятий. Ну, например, такие. Now, I'm going to tell you what happened to these poor fellas. We are on the ship and going to get a disease, and all his crew members are going to get diseases too. So, it's been a few weeks and the ice is totally frozen and their ship is stuck in the middle of nowhere and the navigator can't find any. And so they start walking along, a few of the crew members dies. Scene. And they have to cut him up and eat him because that's their only use of food. Oh my goodness. I have a question. Yes. No question. Don't interrupt. Answer. Okay, just wait. And then they start walking and the winter starts coming even more and the blizzard starts coming and they're just cold and this guy is like, no, we must keep going. No, we must keep going. And they start, and then there's only a few people left, about 5 or 10, and they are starting to starve because they are hungry. And a few years goes past, and I would think that they didn't find help. So, end of the skit. Далее Лакуста отметил, что в 2018 году музей посетило почти 3000 человек, как местных жителей, так и гостей общины, и что общество стремится завершить передачу музею буксира Radium Franklin и баржи Дома с верфи Marine Transportation Services. Кроме того, общество будет работать с Брюсом Грином над созданием брошюры и, возможно, экспозиции по истории окаменелости реки Хэй. Том Лакуста также сказал, что есть много способов, которыми волонтеры могли бы помочь музею, например, работа в саду, с внешними экспонатами и помогать каталогизировать коллекцию. Это очень важно. Для волонтеров, кстати, даже создали отдельную страничку в Фейсбуке. Привет! Музей благодарит всех своих волонтеров. Без вас нам не обойтись. Эта страница будет служить для того, чтобы держать всех в курсе о возможностях волонтеров и музейных мероприятиях. Мы с нетерпением ждем возможности повеселиться и сделать что-то вместе. И вот страница в Фейсбуке Центр наследия и 1700 подписчиков. И вот в августе 2020-го отметили 20-летие музея. Канал Ірини Коновець-Поплавської. Итак, мы увидели, что изначально музей в городке Хэй-Ривер – это инициатива обычных жителей, которые не ждали, что решит начальство. Инициативу снизу надо бы поощрять. Известная истина, но в Украине еще распространена с советских времен страшная болезнь под названием «Инициатива наказуема». Я всего этого навидалась и знаю, о чем говорю. Сначала инициатор хорошей идеи пытается лбом что-то пробивать, потом настает усталость, потом возникает вопрос, какого черта, мне что одному это надо. И инициатор идеи или уезжает воплощать ее в других местах, или спивается, но результат один, идея его умирает. Те, кто лбом ее пробивали, это уникумы, их надо беречь и хвалить. Но от этой борьбы вечной они, скажем мягко, часто
со временем становится не в лучшей физической форме. Но путь я вам наметила, и он вполне реалистичен. Наберитесь терпения и идите по этому плану, не сворачивая, и кривая вас выведет рано или поздно к результату. И лучше, если на 20-летие своего музея вы будете в хорошей физической форме. А главное, грамотно проработать план. Сначала создаете неприбыльную организацию, старайтесь привлекать помощников, волонтеров, принимаете гранты, донаты, пишите бюджеты участия и потихоньку собирайте коллекцию. И обязательно отчитывайтесь публично за каждую полученную копейку.